Как мало у меня от кошки, предпочитающей уют. Сдала тебя я у окошка и терла об ногу твою, вздыхая преданно и робко, в глаза обсмотрела ночь и день, в твоих руках велась веревкой и расточала б негу, лень, мурлыкала бы всем на радость, умела пряча коготки, была б не жизнь тебе, а сладость, все дни как пух, светлы, легки. Но мало у меня от кошки, и каждый день то срыв, то сбой, ее ума хотя бы немножко, и было бы легче нам с тобой. Но что поделаешь, любимый, несовместима с кошкой я, хоть и стараюсь быть терпимей, но я с рождения змея.